Всем привет! Сегодня суббота, и вот я в Сокольниках. Ротонда. Ротонда понемножку оживает. Люди добавляются, танцуют, дети у нас танцуют. Кость вот что долго разогревается, но я с ним уже станцевала. Костя, давай. Вот Наталья с Юрием. Пара гармоничная. Как всегда на сцене Наталья экстравагантная, еще одна Наталья. Как всегда зрители сидят. Ну, народу еще будет, естественно. Мне, как всегда, сейчас тепло уже, люди могут сидеть на скамеечках. Просто наблюдать за танцующими. Да ты нужна мне, я тебя буду снимать 100 лет. Что снимать, чучело? Вот Нинель сегодня необыкновенно красивая. Вот еще зрители. Так, а вот здесь сколько зрителей. Вот у нас Алексей пришел к нам опять на площадку. Долго его не было. Сейчас еще больше людей будет. Солнечно, прям хорошо. Вот если бы все, кто стоял, еще присоединились, и было бы вообще места не было. Людмила зажигает. Девчонки все, не все еще в сборе. Нет, что-то Лена, да?